so far from here, there's a very lively atmosphere. Ритм времени на 103 FM. Всем доброго вечера. У микрофона Алексей Громов. Друзья, пристегнитесь. Новости у нас сегодня не самые уютные. Синоптики объявили красный уровень опасности. И, судя по тому, что я вижу в окно, они не шутили. Регион накрывает мощная метель, видимость падает буквально на глазах. На улице настоящий ледяной капкан, так что если вы планируете прогулку, лучше отложите. Конечно, нам к снегу не привыкать, так что панику разводить не будем. Но на дорогах сейчас действительно туго, особенно в области. Плюс приходят сообщения, что кое-где из-за погоды начались перебои со связью. Мой вам совет. Если вы сейчас в пути, не рискуйте. Остановитесь в безопасном месте. Ну а чтобы вам не было так одиноко в этой снежной кутерьме, я подготовил кое-что душевное. Немного музыки, чтобы согреться в этот холодный зимний вечер.
Одна? Заходи, конечно, а то на улице совсем ненастье. Ну вот, теперь тебе должно стать теплее. Такая метель. Хорошо, что ты нашла мой дом. Да, в такую погоду редко кто проезжает. А телефонная линия сломалась еще на прошлой неделе. Но утром буря утихнет, и ты сможешь добраться до города. Да, одна. Уже давно. Все в порядке, деточка. Ты, наверное, устала. Иди в дальнюю комнату на втором этаже, отдохни. Завтра утром придумаем, как тебе помочь. Чувствуй себя как дома. Отдыхай и набирайся сил.
Деточка, ты меня напугала. Я думала, ты уже давно спишь. Это мы там с Илюшей. Он тут такой маленький еще. Знаешь, в старости у нас остается не так много своего. Только эти снимки до записи. Ничего, ты просто молодая, любопытная. Иди отдыхай, а то завтра тяжелый день будет. Я слышу тебя, дрянь, не уйдешь. Я видел, как ты ехала на своей машинке, сучка.
попалась, сука. Я слышу тебя, дрянь, не уйдешь. Ну что же ты, девочка, давай поиграем. У меня для тебя тут припасено особенное. Тебе понравится, обещаю. Ну что же ты, девочка, давай поиграем. Я же тебя не обижу. Я видел, как ты ехала на своей машинке, сучка. Ну чего ты, маленькая, выходи, давай поиграем. Я же тебя почти не трону. Ну, может, разок. Для тебя тут припасено особенное. Тебе понравится, обещаю. Грязная сука. Спала в моей комнате. Это моя комната. Ты ее испачкала, все испачкала. А что ты делала у моей мамочки в гостях? Грязная сука, ты спала в моей комнате. Это моя комната. Ты ее
испачкала, все испачкала. Грязная сука, ты спала в моей комнате. Это моя комната. Ты ее испачкала, все испачкала. Ну чего ты, маленькая, выходи, давай поиграем. Я же тебя почти не трону. Ну, может, разок. У меня для тебя тут припасено. Я слышу тебя, дрянь, не уйдешь. Что же ты, девочка, давай поиграем. Я же тебя не обижу. Ну что же ты, девочка, давай поиграем. Я же тебя не обижу. Грязная сука, ты спала в моей комнате. Это моя. Я слышу тебя, дрянь, не уйдешь.
Not so far from here, there's a very lively atmosphere.